Всем привет! Что будет, если взять баги из PUBG и танк и соединить их вместе? В этом видео я хочу установить на баги гусеницы. Давно хотел более проходимую полноприводную машину, но полный привод в такой баги невозможно установить из-за его размеров и конструктивных особенностей. А вот поставить баги на гусеничный ход вполне реально. И я хочу использовать очень простой вариант самодельных гусениц. Но несмотря на всю их простоту, на их изготовление уйдет большое количество терпения и времени, так как нужно сделать сотни одинаковых деталей, да еще все это скрутить между собой. Итак, начну работу с траков. Чтобы их напилить, буду использовать самодельный станок из болгарки, который не раз меня выручал. Сразу отмерил с помощью ограничителя длину в 40 см. По ширине трака будет определяться будущая ширина гусеницы. Трак будет изготавливаться из уголка с полкой в 25 мм. Первый рез будет проверочный, убедиться, правильно ли выставлена длина детали. Все в норме, значит нужно нарезать 100 таких деталей, по 50 траков на каждую гусеницу. Следом нужно нарезать ограничители из прута диаметром 10 мм, которые не дадут слетать гусеницам с катков. Их нужно нарезать в 2 раза больше, на каждый трак по 2 штуки. Нарезанные шпильки нужно будет согнуть в скобы с помощью нехитрой конструкции, которая состоит из нескольких деталей и одного ролика, сделанного из подшипников. Гнуть в принципе все это дело несложно, но когда нужно согнуть 200 деталей, все-таки руки устают. На данный момент у меня готовы уголки и скобы для изготовления трака, но перед тем как их сварить, в каждом уголке нужно сделать по 4 отверстия для транспортерной ленты, которые скрепят все детали вместе. Когда нужно изготовить много одинаковых деталей, на помощь приходят шаблоны, которые в чем-то упрощают труд. Шаблон сделан из того же уголка, и отверстия усилены гайками, чтобы их быстро не разбило и отверстия не ушли с нужной позиции. Таким образом нужно просверлить 400 отверстий. Сразу сделал кондуктор для сварки деталей. Размер между скобами определяется шириной будущего катка, который в моем случае будет сделан из автомобильных колес. После сварки получается такой самодельный трак. Сверление и сварку чередовал между собой, давал остывать сверлильному станку, ведь для такого станка просверлить 400 отверстий — целое испытание. И кстати, он выжил. Друзья, осталось всего ничего до Черной пятницы, а ведь это самая крутая мировая распродажа, и поверьте мне, каждый магазин пытается завлечь вас. Но к любой покупке нужно подходить с умом, например, сравнить цены и, конечно же, использовать кэшбэк. Что вам нужно купить, вы, наверное, и так знаете, а вот качественные кэшбэк-сервисы нет, а потому моя рекомендация — Letyshops. Этот сервис на период распродаж договорится с топовыми магазинами про кэшбэк, размер которых будет в несколько раз выше, чем обычно. И один из таких магазинов — AliExpress. Заходим, смотрим, выбираем, а всплывающее окно Letyshops выдаст вам всю недостающую информацию. Мало того, динамику цен и проценты вы можете видеть и на самом сайте Letyshops. К примеру, вот 15 одинаковых айфонов, но разве что дизайн отличается по разным ценам и с разным кэшбэком. Наглядно. Помимо Алика тут еще есть Adidas, iHerb, Litual и Мегафон. Ну а если вы уже насмотрелись на яблочки, то можете принять участие в конкурсе и выиграть себе топовый iPhone и Apple Watch. За каждую покупку вы получаете 1 билет. Больше билетов, больше шансов выиграть. Поэтому регистрируйтесь в Letyshops, выбирайте топовые товары и получайте топовые призы. Ссылки на сервис в описании. Таким образом наварил целую кучу деталей, которые будут скреплены между собой транспортерной лентой. Взял 14 метров ленты толщиной 5 мм. Конечно, хотелось бы потолще, но, как говорится, какую нашел. Нужно ее разрезать вдоль на полосы по 10 сантиметров. Сначала попробовал резать ее болгаркой, но это не очень эффективно, и в итоге нарезал ее строительным ножом. Хоть и с трудом, но лезвие ножа разрезает резину вместе с армированным слоем. В каждой ленте нужно просверлить отверстие с шагом 13 см. В этом мне поможет очередной шаблон. Попробовал сначала сделать отверстие обычным 8-мм сверлом.
Края получаются неровными и тяжело запихнуть болт в это отверстие. Сделал из стальной трубки сверло. Попробовал сделать с помощью него отверстие. Получилось почти идеально, но так как это резина, болт заходит с трудом. Поэтому я решил сделать отверстие по 9 мм. После сверления сверло забивается резиновым пыжом, который легко выходит с помощью обычного самореза. Получаются такие ровные отверстия с одинаковым расстоянием. Осталось ими покрыть два куска ленты, на каждую по 200 отверстий. Купил 5 кг крепежа, каждой позиции по 400 штук с небольшим запасом. Гайки взял с пластиковым кольцом, так как гусеница будет подвергаться сильным вибрациям, и обычные гайки просто выкрутятся. Усиленные шайбы будут устанавливаться со стороны транспортерной ленты. Ну и сами короткие 8-мм болты. Попробовал прикрутить к ленте первый трак. Понял, что болты нужно перевернуть, так как гайка будет соприкасаться с грунтом, и даже с граверной шайбой они выкрутятся. Сначала наживлял весь крепеж, а уже потом протягивал с помощью шуруповерта и ключа. Для такой работы можно смело покупать гайковерт, сильно упростит задачу. Первый метр гусянки готов, осталось еще 13. Не стал сразу делить ее на две части и сразу скрутил 14-метровую гусеницу. От этого и остались длинные пустые концы лент, они мне понадобятся для соединения гусеницы в кольцо. После скручивания разложил гусеницу на полу мастерской, для разрезки ее на две части. Несмотря на внешнюю легкость, гусеница имеет приличный вес. Отсчитал равное количество траков с каждой стороны и разрезал ленту на две части. Наконец-то получились две 7-метровые гусеницы. Для их примерки загнал багги в мастерскую. Поднял один борт и примерил по месту. Сразу понятно, что эти колеса не подойдут, у них разный вылет и ширина. Также гусеница задевает за амортизатор. Ну и это не проблема, так как они не нужны в этой конструкции. Еще нужно будет установить центральное колесо, чтобы центр гусеницы имел опору. Изначально я хотел сделать отдельную приставку с гусеницами, на которую сверху закреплялась бы багги и посредством цепи передавалось вращение от двигателя к гусеницам. Но когда уже прикинул на месте, как это будет, понял, что я не вывезу такую конструкцию. С такой коробкой нужно будет точить валы и устанавливать опорные подшипники. Ну или убирать такую коробку и ставить мост от классики, что тоже сложно. Конечно, это бы мне дало использование всей длины гусеницы, но минусов больше, чем плюсов, и я решил делать гусеницы по месту с заменой колес и амортизаторов. Первое, что я сделал, это заменил амортизаторы. Их я сварю из трубы, а за место сайлентблока будет стальная втулка. И за счет этого увеличится клиренс, а гусеница не будет задевать за аморт. Как я и говорил, колеса нужно поменять, но я совсем забыл, что назад не лезут 13-е диски из-за большого суппорта. Пришлось докупать два 14-х колеса. Сразу примерил полотно. И опять оно задевает, но уже за трубу. Это получилось, так как вылет у стандартного колеса небольшой. Надеюсь, хоть переднее колесо окажется нормальным. Хорошо, что оно уже влезло и не задевает за поворотную сошку. Но вылет его также не позволяет гусенице двигаться свободно. Проставок у меня нет, и разварки я делать тоже не намерен. Просто сделаю изогнутые вставки из трубы, тем самым обойду гусеницы. Можно было сделать цельную гнутую трубу, но я уже обварил сайлентблоки, не хотелось их отпиливать. Вот теперь все в порядке, и можно гусеницу натянуть на колесные катки. Для этого я спустил колеса. Со слезами на глазах сразу отрезал от гусеницы лишний метр. Натяжку буду делать с помощью стропы и натяжного механизма. Удачно совпало то, что отверстия как раз сошлись, и я просто прикрутил недостающие траки.
Опять поднял один борт для проверки хода гусеницы. Теперь можно накачать колеса, тем самым гусеница еще натянется. Если со временем она ослабнет, можно передние 13-е колеса заменить на 14-е, и натяжка гусеницы восстановится. Вид баги, конечно, с гусеницами обалдеть какой крутой. Попробовал проехать первые метры. Конечно, это необычное ощущение, немного потряхивает на старте, но в целом это очень круто. Решил попробовать подставить препятствие в виде куска трубы. Думаю, в реальных условиях гусеницы легко будут преодолевать такие препятствия. Осталось установить центральное колесо. Оно будет одно, так как два уже будет впритык, и думаю, нет смысла усложнять конструкцию. Для крепления колес будет использоваться задняя ступица от переднеприводного ваза. Их еще часто используют в самодельных прицепах. Крепиться она будет снаружи диска. В этом нет ничего страшного, так как нагрузки здесь в несколько раз меньше. Как же теперь соединить эти ступицы с рамой? Через прямую ось этого сделать не получится, так как будет мешать сиденье. Решил для этого сделать раму. Ее буду варить из профильных труб. Хорошо, что ступица идет в сборе, и крепить ее к профилю не составит большого труда. Подходящей коронки я не нашел и сделал отверстие таким способом, под центральную часть ступицы. Прикрутил к ступице колеса и поставил их на место. Нужно замерить расстояние между трубами и отрезать для них две перемычки. Перед сваркой нужно поставить колеса ровно, чтобы при езде нагрузка распределялась равномерно. Позже сваренную конструкцию закреплю к раме на хомуты. Практически готовый вездеход. Теперь хочу проверить, как этот танк будет поворачивать. Пока не готов механизм поворота, заблокировал одну гусеницу трубой. Так и не пойдет, поставил кусок трубы в распор. Поворот происходит с помощью дифференциала. Пока одна часть заблокирована, крутится другая. Практически разворачивается на одном месте, надеюсь, мощности двигателя хватит для таких поворотов. Нужно еще будет срезать углы, чтобы они при повороте не цеплялись за грунт. В следующей части я как раз это сделаю. И еще поворотный механизм, который будет подключаться к стандартным тормозам. И надеюсь, можно будет управлять поворотом с помощью руля, ну или по стандарту, как в танке, рычагами. Всем спасибо за внимание. Если вам понравилось, ставьте большой палец вверх, подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. Увидимся в следующей части.